все постепенно. Когда-то оно тоже будет гореть, если будет хороший костер. То есть все постепенно. Вот смотрите. Значит, растопка. У нас в качестве растопки сухая вот такая трава. Вот я ее беру и вот положил. Есть запасик уже, запас дров. Ну это, допустим, вот представьте, я запас дров не сделал, растопку положил, поджег или бумагу. Она прогорела, а дров нет. Ну, образ. Ну, дрова вон они есть, но они в куче же лежат. Ну, как, неудобно. Поэтому нужно запас. Поэтому берем, сюда подкладываем. Из костры есть шалашики, потом, значит, колодцы всякие там. Вот. Есть сложные виды костров там. Вот это такое. Потом берем спичечку. Говорим, горит ясно, что будем пожарить. Есть бумажка. Есть. Только маленькая. Да, ну, кстати, если, допустим, сыра, я вот свечку, ну, допустим, сыра нет. Свечку положил, а потом мелких веточек и все, и раз залил. Вот, допустим, ходят с трутовиком. Трутовик берут дерево, высушивают его, к нему прилипает искра. Искра, тук, раздувает, развел костер, опять этот трутовик взял, и с собой сюда. Это как бы трутовик, слово трут. Вот эту грибы трутовик. Таким образом. Да, о. Так, надо его... А мы можем 2 раза костер принести. 2 раза съездить. Дома, да? Нет, здесь. Куда нам пойти? Так, сейчас мы... А тут только видно, мне как костер развести, как шалаш сделать. автобус должен отъезжать. Не уедет. Вот смотрите, видите, я ложу так, смотрите, раз. Кислород везде подходит, и дрова между ними не сильно большое расстояние. То есть этот костер, он всегда, ну, так сказать, органик. Ну, я думаю, так, пока. На первую часть. Ну, даже на даче надо. Складывается, да? Это магазинская? Не понял. Как называется она? Киркибой. Ой, не помню, как компания называется. Не, я так, свои можно сказать? Я сейчас не помню, как она. Вот, кстати, очень интересные виды костра. Слышали про такие, наверное? Костер крот. Это, допустим, наловили вы рыбу. Вот. Роется в берегу Янина. Вернее, с этого от края вот этого речки роется такая туда ниша. Потом сверху протыкаете отверстие туда, оттуда выходит дым. Там возводите костер, тяга, большой тяг. Вот. А сверху делаете коптильню, за рыбу ловите. Ну, это такое. Вы пробовали? Очень оригинально. Ну, только если в течение дня вы, вот, допустим, там, знаете, что вы никуда не идете, и рыба есть. Что лучше. Так, ну вот смотрите, это сейчас колодец, да, вот мы берем. Да. Я с тобой это. Вот, Значит, вот я беру. да ладно, мелкую колодец. Прям на меня Можно. Да не совсем не как бы так легко колодец. Сейчас наделаем. Так, ну и что там? Вот бархат, почему он хорошо горит? Вот подай этот бархат. Да? Не, ну вот я вот это, да, даю. Видите, какая древесина? Смотрите.
плотность древесины. Значит, он будет этот вид выделять мало дыма и много килоджоуля тепла давать. Именно вот этот сухой башен, без коры. Этот вид даже не намокает в случае ливня. Прошел ливень, а он не смог быстро намокнуть. Только вот, допустим, 10 дней дожди идут, и то он не полностью никогда это самое. Вот. То есть такие виды. То есть есть виды в лесу, вот допустим, человек знает, что даже в дождь они не намокают. Не всегда такие, потому что плотная древесина. Не впитывается. А допустим, образно, вот смотрите, упала, допустим, береза, она становится трухлявой, и даже ольха, прочее. Вы там мальчишки, а то Вы это, осторожненько, не сломайте нашу а то кухню. это упадет. Кухню не С сломайте. этой стороны лучше отойти, наверное, да? Смотри, пойдемте сюда, ребят, девочки, мальчики. Так, ну тоже ее рост. Вот. То есть смотрите, очень хорошо, какие дрова у нас в наших лесах приносят, хорошо горят. Значит, лучше всего горят. Значит, еще раз, если есть сомнения, пожар, нечем затушить, ни воды, ни такое неудобное место, костер ни в коем случае нельзя разводить и прочее. То есть, чтобы ничего не загорелось. Мама, Но если вдруг там очень... Там я уже подхожу к озеру, а на другой стороне не страшно, бери его. Я на шее. Ой, трусика. Так, кому пропахнуть огнем надо, дымом, то сюда надо пододвигать. Так, у нас сегодня будет березовый гриб чага, А можно вот эти подхватить вам? кипрей. Знаете кипрей? Иван-чайник. Сухой. Потом лиспедеца двухцветная, знаете? Знаем, вы нас научите. Новоложная. Лиспедеца двухцветная. Так, Володя, затем... можно вам взять вот эти вот? Ну, не старые, ничего. Коллега по работе нюхает, да понятно, Так, ну мы заварку, я не знаю, будем или все-таки... у меня есть дома попьем за вас. Ну, кто-то кидает. Тогда второй будет почти. Так, ну давайте мы сейчас здесь кидаем, если что находится. Сухомет. Я рассказываю интересные истории жизни. Тихо, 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 сейчас. Не надо трогать эту палку. Надо отпилить ее. А то сейчас это все Александр, отпили ее, а то они на нее опирают. Не трогайте ее. сюда. Не уйдите. Стороночку встаньте. Уходите, Саша, уходи, а то костер упадет. Девочка, так Не ломайте нашу плитку. да. Да. А я не задену.